Ветер щедро швыряет в лицо золотые монеты, и хранитель двора набивает потуже мешки. Сколько раз зарекалась писать я о времени этом, но порывистый дождь разметает листву со строки. Время сказочных грез и прощальных стихов лебединых, время долгих ночей, где не гаснет огонь до утра. Это лето закончится снова уходом Марины. Только гость на пороге, а значит, еще не пора.